Ворот. Не факт, что в украинской армии, во всей украинской армии, она там не было бы продажная убой и так далее, не найдется одного нормального полковника или майора, который, который сюда ведет да, одну конечно. военную часть. Одной военной части хватит, чтобы весь, вешать, не весь балки, со ребят. состав, вы сами понимаете, ребят, одна военная часть, один нормальный украинский полковник. Все. И не факт, что его нету. Ну я, я сомневаюсь, что нет, но вполне возможно, что он есть, ребят то даже человек может не своих моральных каких-то интересов, а чисто с интересов конъюнктурных и финансовых это сделать. Не факт, что такого не будет. Думайте, смотрите, и вот вы, мы же говорю, мы готовы к тому, что нас посадят, потому что покалечат, потому что может даже убьют, но мы понимаем, за что мы это делаем, а? ребят, мы идем за свое будущее, за, за право государства, за свои права, свободы и так далее, а за что вы готовы это сделать, ребят, ну за кого? Ну, ш, ну что, ваш Захарченко, Янукович или э, э, Азаров кум, сват, брат? Ну за кого вы, блядь, стоите? Или вы думаете, что вы за закон стоите? Или за мундир, ребят? Часть Беркута на Демеевской может спокойно сгореть хоть завтра, ребят. Я вам говорю, что так что, пускай понимают, ребят, так правильно, так что делать, если будет партизанская война, не думаешь, что если они нас начнут отбивать и закончится, ребят, я говорю, и все это поддержат, но я буду делать готовить коктейли молотова, забрасывать в полицейские районы, отделения. Если массово моих женщин, моих братьев, моих сестер будут сажать в тюрьму, потому что кто-то ходит в каске или кто-то едет с шестой машиной, или кому-то принесли повестку и на 10 лет его кинули в тюрьму без суда и следствия. У меня не будет выбора. Более, я буду это готовить как Ребята, я вам говорю, не такие, я не один такой. Вы не думайте, что таких людей, которые так думают, мало. Да, у нас сейчас тут стоит, я не знаю, там может 500 человек, может 1000, но с тех, которых там стоит 1300 на Майдане, так думают тоже 1050 я человек, просто, ребят. Я просто думаю, что будет э, как, просто будет точка кипения, которая просто уже взорвет людей, и люди просто, блин, вот этот секретариат, Верховную Раду просто Разнесут, да. Я не думаю, это, мне кажется, неблагородно, там, детей, людей, которые в милиции, там, или это не Это Но чисто нам нужна, мы хотим перемест. И вот за это мы будем биться. Просто, до конца. Нормально, я вас сделаю. Миротворцы, которые в Косово воевали, афганцы, люди, которые взрослые, которые уже пришли, они видели кровь, они видели настоящую войну. Это не вы которые просто там срочник либо контракт. У меня друзья в Беркуте работают, вот и многие не поддерживают, но, у них, но они боятся, у них страх, они спецроте работают, работы. У них страх. И, тем не менее, они когда когда шла атака, они просто стоят говорят, Мы не мы не будем никого. в этом да. случае я за за таких ребят, потому что ну да им у них есть страх, это нормально. Каждому человеку присущ страх. Но нужно все равно быть какой-то, иметь благородство, какую-то да гражданскую благородство, позицию. Человеческая позиция, ребята. Я же говорю, завтра не примут законы, по которым скажут, кого-то расстреливать Вот смотрите, я вот ну сделал закон, по которому нельзя в касках ходить. Вот вышло людей, ну вот сколько, ну, сотни тысяч в касках. И что теперь, Так вы тоже посадят? нарушаете закон, в принципе. Может, как это можем... нормально? Он... собрание. То есть настолько говорю. глупый закон? Или это застенка вообще? Но глупый, то ладно. А закон про государственное средство, когда можно любого Да. Ну, то, то есть вот человек вот может вот. отдыхать, а на него уже Десять лет ему <соединяющие> что ж завели, а уже есть. Да. Так, я скажу, так, попрошу, что за кост, вот. Массовая акция, не санкционировала. Будь який ваш пост, в Фейсбурге, чи в Контакте, <соединяющие> будь, <все в> <соединяющие> будь <соединяющие> який, навіть нейтральный, про суши, про ежу, можно сказать, что это надо. Вы знаете, кто нас працюет в суд? Допустим, вам не будут платить там два месяца зарплату, вы выйдете там... своем мнение да, на Майдан. Там, да просто там в написано, да, что да. Ответ, Все, пос... ребят, пос... Какой то, что вы там э, Я говорю, саботируете. Больше всего вы так же, так же страдаете от того, что вы, это не правовое государство, как и мы. Мы хотим построить правовое государство. Еще раз повторяю. Если вы думаете, что на Майдане, вот и мы все стоим за, Тимо за Тимошенко, это не каждый школе или, или кого-то кого еще, это не так, ребят. Не так. Мы не за них стоим. и не будем за них стоять, тем более. Мы стоим против Януковича. Нет, мы стоим за. Мы стоим за то, чтобы построить нормальное, за нормальное, государство. За. государство. Да. За правовое, нормальное. Цивилизованная европейский страсть. Первый шаг к его построению, это убрать то, что мешает строить, И Не то, что мешает просто, а то, что проливает кровь невинных людей. То, что сажает в тюрьме невинных людей, которые есть элиты этой нации. Понимаете? И вы сейчас своей позиции это поддерживаете, ребят. Вы, вы не должны думать категории, говорю там, устава, какой-то закон про милицию. Вы уже столько на нарушали, больше, чем мы, ребят, честно. Если мы жить, ну, Тогда реально, будем вот так вот мы должны думать Ладно. хотя бы в категории, хотя бы в категории Значит, своих вот личных вот интересов. Они у, у вас не стоит, вместе с, с ними. Не вместе с этим режимом. А <coughs> Они молодые, я смотрю, мы все молодые. Ну что, что молодые, я же говорю, ну должны думать и принимать решения. Ребят, вот тоже говорят, как вот нацизм э, расцвел в Германии, или как в Советском Союзе, ну говорят, да, Сталин плохой, конечно, Сталин плохой, ужасный человек, но кто-то же написал 4 миллиона доносов. Понимаете, и 6 миллионов евреев, там, или 600 тысяч, не важно, сколько убили во время Холокоста. Кто же ж не Гитлер расстрелял, ребят? Так вот, вы те, та же масса, которая есть орудием тирании, руками, понимаете? Вы и вместо того, чтобы вот, э, вас развивать вот, профессионалов, которые вы выбрали профессию, вас ставят против нас. Хотя в нормальной в европейской стране перкус, спецназ, все эти силовики, они занимаются вот, подготовкой <соценно> охраной народа. А вы посмотрите, в Одессе два боевика чеченских, да? Они, а блин, супер. весь крымский Беркут не мог с двумя чеченцами справиться. Ну, потому что Беркут, потому, что, делает, что бьет людей. Он убьет людей. А почему? Потому что профессиональные качества э, никакие. Ну, Люди да. привыкли ну, брать взятки, взят, взят продавать оружие, а когда действительно нужно показать их мастерство, они ничего не могли сделать. Два чеченца обстреливали их полдня в Одессе. И самое смешное то, что по факту перку только способен э, с э, мирными людьми разбираться, которые пришли без оружия. Я стоял 11 числа на Майдане, и вот нас было меньше сначала, чем их, и они нас не могли... Э, столкнуть. Они на нас газ пускали, с подтяжка били, хотя мы без рук. Батюшка стал бы за меня, он, они на него материли его. Хотя он говорил, ну, нормальные вещи, никто не, не трогал. Вот. И выходит так, что он, нас, наш вот это просто оплот криминала, который сформированный вот э, этой властью. Потому что, блин, ну, на самом деле, э, если какая-то вдруг война будет, у нас армии толком нет. У нас одна подводная лодка, блин. Который, морской... да, который не У вас морской флот нас, Одна подводная лодка. Разграбили оружие, все. У нас танки на параде. 70-х годов выходят на парад. 70 годов. Вот Гриценко, бывший министр обороны, говорит, если сейчас какая-то будет заваруха, 100 тысяч людей обычных каких-то, а не хватит, чтобы это все разнести. Это что, нормальная страна? Ребята, опять же, вы так... слышите, что здесь вот, вот с Одессы, да? есть с ребята были садится перед этим, кто стоял. С Киева стоят люди, с разных регионов, говорят на разных языках. Кто-то говорит на русском, кто-то говорит на украинском, кто-то кто ходит в церковь, кто-то не ходит Тихо, в церковь. Что вы не бушуйте. Ребята, это еще, надо рано. все делать организованно. Давайте не начинать раньше. Вот. Ну а что, ну надо, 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 надо атаковать нормально. И ребята нам Ребята, вы еще нормальные люди, вы не БЕР, вот. остановить а нормальные люди. И тоже поймите о том, что опять же нормальные, адекватные граждане Украины, разных там Национально. национальностей. Рідна мова у кожного різних, хтось ходить, в церковь, хтось не ходить, хто істо, греко католик православний, різні люди. Люди, які стоять не за лідерів опозиції і так далі, стоять і хочуть разом з вами і для вас також побудувати нормальну, заможну, правову державу. Бажано в Європейському Союзі, можливо, А можливо і ні. Це вже 15-те питання. Зараз питання асоціації це не є кардинально можливим і так далі. Розумієте, це взагалі, взагалі інша тема в тому, хлопці, що ми будемо наступати, можливо, сьогодні, якщо нас буде достатньо, можливо, через тиждень, місяць чи так далі. Але ми підемо туди і підемо скидати цю владу, бо вона сама не піде. Ми це розуміємо. І в той момент, якщо ви не готові бути громадянином, якщо ви не готові навіть бути людиною, то подумайте про власність, свої здоров'я та сім'ї. Тому що власність держиться на страхі, на страхі. И вот этот страх он поражает, всех. Один проявит смелость, второй, третий, пойдет на реакцию. Все. Да, даже нам не мешает. не надо становиться да. героями. Не хотите становиться героями, не хотите, чтобы ваши дети, внуки гордились с вами за то, что вы перейдете и станете вместе с нами щиты поставить. А вы можете стать героем. Не просто герои. Вы Его можете стать мир. Не то, что герои Украины, а герои мира. Понимаете, что Киев сейчас и Майдан это центр мира. Это то, где происходят очень важные какие политические, экономические моменты для мира. Это реально сейчас топ, который люди могут думать, понимают, начиная с Безжинского, там, и стофлера, заканчивая остальными людьми, которые умные, понимают, что вот, это арена битвы, грубо говоря европейского западного либерального общества против азиатского, вот этого варварского татарского. Понимаете? А знаете, Между диктатура и свободой. В Киргизии сделали. Вот э, я это вам расскажу о том, как Россия ведет. Я вот жил три с половиной года в Москве и в Питере. Я вам хочу сказать, вот Киргизия, да? Они с Киргизией сделали договор, по которому киргизы могут... Езжайте жить в России без разрешения на работу, без, без, то есть они живут ну как русские, только у них паспорта, таджики, русские воют от этого, воют, потому что весь Таджикистан, вся Киргизия просто, блядь, в, в Москве, это просто невозможно, в метро едешь, нереальная вонь, чура просто, море, море, никаких. Они с аулов и поприезжали. И что делает Путин, который за русский народ, за справедливый, да, за славян, который так и громко говорит, за то, что он, блин, вот, славяне, объединяет. Он берет в аренду киргизскую нефтяную компанию. В аренду. И доводит ее до банкротства просто. Там она не выгодна. И киргизы вот недавно за один доллар продали России всю нефтегазовую систему свою. Понимаете? И это по телевизору показывает. И... уже продал. Да. И выходит таможенный союз. Армения заходит, Казахстан, Таджикистан, Киргизия. И мы туда идем. Ребята, у меня знакомый таджик. 50 метров от Душанбе у них электричества нет. У них средняя зарплата 30-20 долларов. Ребят, вопрос того, что... А... Рассказывают эти там, коммунисты, это вообще ну как бы это вообще цирк, да, да, там, да, регионалы и так идея. далее. Они рассказывают про свой там союз. Опять же, мы никто здесь тоже не думает, что мы против России, нет. Я очень, я когда вижу человека с русским флагом, тех кто россияне и поддерживает, я больше всего им респектую. Потому что там да, поляки, литовцы, когда нас поддерживают, это ясно, как бы это люди там близкие. Когда россияне находят в себе силу и поддержать, и понимание, это очень сильно. Так вот. Мы не против там, России, и, и мы против ну, той системы, которая есть. Депутаты партии регионов все ездят отдыхать в Европу. Одеваются, у, них, да. у них у всех недвижимость, поверьте мне, не в Душамбе и не где-то там да, да, в Караганде. Да, да, да. А у них, это, у них находится недвижимость или э, это Лондон, или это там Швейцария, или Австрия. Да? Где у Клюева и Озарова живут дети? Где у них Швейцарии, компания Хозер в Австрии? AG, Спросите, ведите компании Клюева Азаров. Где зарегистрирована? Где зарегистрирована компания Мака Холдинг сына Януковича, который дантист миллиардер Где? В Голландии. Где зарегистрированы холдинг Ахметова? В Голландии. Куча компаний у них зарегистрирована на офшорах, таких как там острова Джерси и так далее, британские. Ребят, да они им все равно, и просто это, они никогда не будут сами жить в той системе. Да сами русские богатые люди, сейчас в Лондоне да. есть целый район, который называется Лондон-Град, где живут богатые россияне, потому что они сами стараются уехать с той деспотической страны, где не защищена их собственность, права и законы. Ребят, да о чем говорит вот этот Олег Царев, который рассказывает о том, что вот Россия, Россия, у него спрашивают, где вы Новый год помели. Он по-моему то ли в Альфа. Чехии, а, в Чехии, а в Чехии, в Чехии, а вот ходит с, с, со швейцарскими часами. В итальянском он ходит, в костюме. Да, он не он ездит на машине иностранной. Если ты такой, да, там борец засл, там. Нам ну почему просто тогда, глаза не замыли. Почему ты не, отдых, не отдыхаешь там в Краснодаре, там, либо. Штоп, там? Э, Продает хотя бы я в Карелии. Я, я заплачу за его отдых. Сейчас, если в один билет. Или в Челябинске, да. да. Действительно, если <с ты <с вот такой борец. На, на, на Марс Просто, блин, столько вот этот обман, ну, знание многих людей. Вот на это держится власть. Просто уже критически уже, вот уже дальше нельзя. Вот Путин рассказывает нам там о том, что вот он там любит там все братские народы. почему что тогда он товары? Чуть что он сразу прикрывает. Половая, на полгода да. с кем была? С Европейским За... Союзом, да. ребят. Вот опять же, да, нас, вами просто сбивает. Я, допустим, против того, чтобы, допустим, вот выходили вот там в Черный Бокс свободу там с флагами, с огнем, там, да, ПНД. Да. Потому что многие не понимают этого. Но ну, нужно вот опять-таки, демократии должны уважать ближнего. Там, на Востоке таких вещей не понимают. В Киеве, допустим, тоже многих вещей, которые во Львове, непонятно. У нас объединяет одно стремление. Это жить в нормальной, цивилизованной стране правовом государстве. Правовом, ребят? где суд будет. Вот где суд, допустим... суд, где милиция, милиция. Понимаете, где прокуратура. Меня обидел. Это следует. Кто-то несправедливо. Либо произошел там, не дай бог, рейдерский захват моей квартиры. Чтобы я мог прийти в суд, подать заявление в милицию. И я знал, что... А не объектив. потому, что это сделал помощник судили или да. сам судья, или потому да, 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 приближенный, да. с кем он ходит в баню, ребят. Я не хочу, чтобы милиция в моей стране и ваша работа ассоциировалась у всех с тем, что кто-то подкинет мне наркоту или придет и, и скажет, как прокуратура работает, давайте, вот мы можем открыть криминальное дело, чтобы его не открывать, дайте десятку. Все же про это знают, ребятки. Ребятки, а о чем говорить? У меня вот знакомый в Мурманске, в Манчегорске, ментом работает, у него зарплата 15 тысяч рублей, это 500 долларов. Коммуналка у него стоит, при том, что у него два маленьких ребенка и жена, 8 тысяч, это под Мурманском. Если в Москве 3000, тысячи, то есть понимаете, ну какая видимость создается, что все благополучно. Он пол зарплаты дает только за коммунал. У него два маленьких ребенка. Он говорит, я не знаю, как в России жить, я вот хочу сейчас уезжать за границу. И это многие. В Смоленске средняя зарплата 170 долларов. О чем? Куда мы стремимся? У России по большому -то счету экономики, вот многие оппозиционеры, они говорят, Навальный вот тот же, Боровой, говорят, у России экономики нет, у них только вот есть две трубы и полезные ископаемые, которые в принципе все принадлежат Путину или же приближенным к Путину. А государственного ничего нет все разграблено. Опять же, это их... сейчас вопрос там, это вопрос там России и так далее. Мы сейчас опять уже говорим, да, что мы не говорим про внешнеэкономический вектор развития государства. Это вопрос, который должны решать профессионалы, и там есть свои моменты. Мы говорим за то, что эта страна наша, ваша и наша. И здесь никто не имеет права забирать базовые человеческие права и свободы. Никто не имеет права бескарно осуществлять акт насилия над мирными людьми, которые ничего плохого не сделали, как было 30 ноября. И также вы должны понять, что если вы не готовы стоять вместе с нами, то в момент того, если мешает. вы будете нам мешать, то вы становитесь нашими оппонентами-врагами. И в том принятии решений вы должны понимать, что вы должны, обязаны саботировать. Саботировать нормальный нам протест. То есть, я же говорю, делать все потафорически показать. Мы должны пройти дальше. Если вы этого не сделаете, то вы будете э, ответ, отвечать за это. То или будете отвечать, если не сможете поменять систему перед нормальным судом, вы будете отвечать в моментах партизанского сопротивления.